Всем привет! Меня зовут Даша, и вы на канале Дарья Усольцева. Я вам сейчас хочу порекламировать канал моей подружки Даши Прищепы. Но у нее сейчас другой канал Даша Китя. Там есть очень классные клипы, но только они маленькие, но звук хорошо идет, про кукол. Это для девочек. Ставьте лайки и подпишитесь на ее канал. И все такое. А я вам сегодня буду рассказывать стишочек «У меня пропала кошка», а зовут ее Матрешка. Ну что же, мы начинаем. У меня пропала кошка, а зовут ее Матрешка. Почему она сбежала? Я ее не обижала. Только помню, как-то раз выбила я кошке глаз. Да не камушком, а кубиком. С васильком голубеньким. У меня пропала кошка, а зовут ее Матрешка. Почему она сбежала? Я ее не обижала. Только помню, как-то раз шила ей противогаз. На 4 тапочка, на 4 лапочки. Стала я хотевать, она шмыхи подкрывать. Я ее за хвост. А она меня не трожь, не трожь. Фу, какая недотрога. Даже хвост нельзя потрогать. У меня пропала кошка, а зовут ее Матрешка. Почему она сбежала? Я ее не обижала. Только помню, как-то раз смыла кошку в унитаз. А пока вода бежала, я ее за хвост держала. У меня пропала кошка, а зовут ее Матрешка. Почему она сбежала? Я ее не обижала. Только помню, как-то раз посадила кошку в таз. Чтобы она не убежала, кирпичом ее прижала. Я ее мыла, намыляла, а потом сушить повесила. Кошка сохла, а потом взяла и сдохла. Ой, нашлась моя Матрешка! Только дохла я немножко. Ну что же, вы сейчас прослушали весь стишочек «У меня пропала кошка, а зовут ее Матрешка». И что же, ставьте лайк, пальчик вверх. И пишите в комментариях, какой мне стишочек еще выучить и вам рассказать. И также не забудьте про канал Даша Китя. У нее там такая причесочка, она такая деловая. Ну что же, подпишитесь на мой канал и поставьте колокольчик. Динь-динь. Все, пока, до новых встреч!